Врачи провели бесплатные консультации, рассказали о факторах риска развития эндокринных заболеваний, методике профилактики и ранней диагностики. Эсет Измайлова тяжело пережила смерть мужа. Постоянный стресс стал причиной тяжелого заболевания. Уже 2 года, как у нее выявили сахарный диабет. С тех пор она стоит на учете и своевременно проходит обследование. Медперсонал вообще золотой анализ. Внимание, такие. Деклоржбы. Тахан хуаня ажиа, тахан хайени, сижу на очереди, жду. Сайндарб дадяна хэт, на маснин марш лоб. Более 30 человек с эндокринными болезнями состоят на диспансерном учете. Также зарегистрировано около 900 пациентов с сахарным диабетом, из них 148 детей. Мадина Плиева, руководитель республиканского эндокринологического диспансера, отмечает, что многие больные диагностируют это заболевание на поздних стадиях. Мы знаем, в случае с сахарным диабетом это ретинопатия, нейропатия и проблемы с почками, то есть нефропатия. Поэтому, так как явных клинических симптомов в случае с сахарным диабетом 2-го типа их может не быть, очень часто в нашей республике заболевание диагностируется на стадии множественных осложнений. Поэтому наша задача в том, чтобы как можно раньше выявить это заболевание. Магомед Исмурзиев призывает всех вовремя проводить обследование. И если есть какие-то недуги, обязательно обращаться к врачу, дабы избежать последствий. В этом году он убедился в этом на собственном примере. У мужчины были проблемы с щитовидной железой. О болезни он узнал поздно, когда появился видимый зоб. И только после этого начал лечиться. Сначала прибегал к помощи народных целителей, а когда это не помогло, обратился к специалистам в соседний регион, где ему успешно провели операцию. С тех пор он стоит на учете в эндокринологическом диспансере и своевременно посещает медиков. Более 9000 человек с заболеваниями щитовидной железы состоят на диспансерном учете. Щитовидка – небольшой эндокринный орган, расположенный на шее. Любые изменения в ее работе отражаются на общем состоянии организма. Мы живем в эндемичном регионе по заболеваниям щитовидной железы. В первую очередь это связано с массовым йододефицитом. Профилактика йододефицита, она сводится в некоторых случаях, с некоторыми категориями пациентов к приему добавок, но в основном массовая профилактика йододефицита заключается в применении йодированной соли. Также сегодня раздали печатную продукцию с освещением вопросов профилактики и диагностики заболеваний щитовидной железы и сахарного диабета. Прочитали и публичную лекцию. В мероприятии приняли активное участие сотрудники эндокринологического диспансера и волонтеры медицинского факультета НГУ. Мадина Богатырева, Акрам Адасхоев, Магаз 24.